Ребят, я вас всех приветствую на своем канале. Сегодня хочу рассказать про то, почему же на Вестах, ну и на остальных ВАЗах скрипят колодки. Вот. Дело не в суппортах, если они у вас, конечно же, не заклинили, вот, не в тормозных дисках, вот, а именно в самих колодках. Сейчас я вам расскажу, как их отличить. Есть два признака, как различить колодки, которые будут скрипеть и которые не будут скрипеть. Вот. И давайте посмотрим на диск, что с ним стало. Это родной заводской диск на Весте за 30 тысяч. То есть, видите, на нем такие полосы, как на CD-диске стали. Конечно, это можно проточить. Плюс еще вот здесь вот выработка где-то в миллиметр-полтора получается. Если даже не больше. С другой стороны, я даже переворачивать не буду. Вот, поставил пока новые диски. Ну, потом я их проточу. У нас в городе рублей 500 за диск стоит. Вот поставил авториаловские, в принципе, ну такие же диски, разницы от них особо никакой нету. А вот в колодках есть очень большая разница. То есть вот есть три у меня фирмы, вот эти вот Альфа, которые с завода у меня стояли, Ниппоновские и Лекаровские. То есть вот на этих нету пропила, на Лекаровских не было пропила, это самодельное дело. На тех был, но толку никакого, они все скрипели. Вот. Как же их, все эти колодочки отличить? Во-первых, нужно посмотреть. Видите, он блестит такой, ну, переблескивает сталью такой, серебристой. Вот. Типа серебра, да? Вот. Это значит, что эти колодки, вот они, видите, что эти колодки делались из стальной стружки. То есть, собственно говоря, почему они все вот эти колодочки и скрипят. Если просвечивается золотистым, то это делалось из медной стружки. Соответственно, колодки мягче. Они тормозят также, то есть я разницы вообще не заметил. То есть у меня сейчас вот такие вот стоят, Нибок. Вот, еще хайкьюшные, говорят, тоже хорошие колодки. Я их, правда, ну, на разные машины, конечно, ставлю, вот, но сам еще на них не ездил. Ну, ребят тоже говорят, что не скрипит, все нормально. Вот, тоже там медная просветочка это есть, ну, золотистая. Вот. И второй признак, как можно различить, это по запаху. Вот эти вот колодки, три фирмы, ни одна не пахнет. Нейбоковские, хайкьюшные, они пахнут, как правило, таком, знаете, типа тухлых яиц. Вот. Они, ну, не имеют запах свой такой, ну, неприятный, но имеют запах. Также вот в этих колодочках есть вот такая смазка для суппортов. И на вот этих колодках, на мягких, которые не скрипят, у них устанавливается, значит, специальный скрипун. То есть вот здесь вот видно на картиночке, сейчас я вам покажу. Вот он, видите, сбоку вот этот скрипун есть. То есть это стальная пластинка. Вот, сейчас я вам покажу наподобие. То есть стальная пластинка крепится на одну колодку, на одну или на две, как правило, с внутренней стороны. Вот, крепится вот примерно в таком вот положении. То есть, когда у вас колодки сотрутся, вот эта медная пластинка начнет по диску пищать. То есть, как бы вы будете слышать, что у вас закончились, ну или заканчиваются колодки. Вот. Но изначально эти колодки скрипеть не будут, пока они не сотрутся. Вот эти скрипят просто от души. Вот. Соответственно, еще раз повторюсь, фирма Альфа, Nippon и Лекар. Вот. Может, конечно, у них и есть нормальные колодочки, но вот эти вот, сами видите, это фигня все, а не колодки. И также по поводу ценника. Вот эти колодки стоят в районе 600-700 рублей. Вот эти колодки стоят в районе 1700 рублей. Для понимания, диск стоит 3 рубля. Ну, комплект. Два диска стоят 3000 рублей. Ну, теперь можете посчитать. По поводу того, как они стираются, говорят то, что вот эти типа стираются быстрее, ну, нифига подобного. То есть стираются они, в принципе, все одинаково. То есть, ну, в районе там 10 тысяч можно на них отъездить, даже больше. Вот. Можно вполне отъездить. То есть на них будут еще ездить и ездить, но они скрипят невыносимо и портят диск. Вот.
Надеюсь, ребята, теперь научились определять, какие колодки ставить. Соответственно, не забывайте смазывать суппорта, то есть это направляющие, на чем непосредственно суппорт ходит. То есть все это вымывается, запивается новая смазка. Ни в коем случае не солидол, а какая-нибудь высокотемпературная. Это раз. Вычищаются пластинки. Если есть болгарка с регулировкой оборотов, то ей щеточкой. Если же нет, то можно просто отверточкой пошкрябать. Вот. И, соответственно, саму скобу, тоже посадочные места для вот этих вот металлических скобочек тоже нужно прочищать. И вот колодочки будут эти работать и никого не парить. Я вот все вот эти вот, говорю еще раз, поставил где-то месяца 2 назад, и скрипов от них нету. Даже если он и появляется, маленький скрип, это, как правило, в дождливую погоду, и то он на, допустим, 100 торможений, дай бог, может быть, один раз он и пискнет. Опять же говорю, только в дождливую погоду. В сухую они не пищат вообще. Вот. То есть один раз пискнуть, и то не со всей дури, а так, что его практически даже не слышно, даже если в салоне музыку не включать, то я думаю, что это довольно-таки хорошие колодки за свой ценник. Вот, ребят, на этом у меня все. Выбирайте нормальные колодочки. Вот. И всем пока.